Итак, мы сказали о цели науки Солариппа или тибетской медицины. То есть это баланс трех: тела, речи и ума. Теперь о том, каким образом он достигается, как его достичь. Для того, чтобы понять, о чем я буду дальше говорить, для того, чтобы вы поняли, о чем я буду дальше говорить, мне необходимо пояснить, из чего мы все состоим, согласно тибетской философии. Вот у нас есть таблица Менделеева, да, в которой 100 с лишним элементов. Современная наука обозначила наш состав таким образом. Из этого состоит все. У средневековой науки система немного проще. Там 5 первоэлементов, из которых все состоит. Это ветер, огонь, вода, земля и пространство, которое позволяет всему быть. Сначала появилось пространство, потом в нем возникло движение, это ветер. Дальше появилась жизнь, это огонь. И потом уже возникла плотная материя. Это вода, которая обладает свойством текучести и связывания всего воедино, и земля, которая обладает свойством плотности. Вот, собственно, химический состав нас и всего, что нас окружает, с точки зрения тибетской медицины. Эти первоэлементы, сочетаясь, образуют различные жизненные начала. Тибетцы для упрощения остановились на 3 жизненных началах. Это ветер, желчь и слизь.